поиграем в игру. Давайте, а в яку? Можна летів лебідь. Ну, летів, лебідь, по синему небу. Немає, давайте в крашу на скуту. Хто першим засміється, тот і водить буде. А давайте в загадки поиграем. Ну, кто отгадаешь? Давайте, я первая. Через ход всех проводит, там сам с места вверх не сходит. Мозг! Ну, правильно. По полю ходит, жны, косит, зерно молотит, а хлеба не просит. Комбайн. Да. Дівчатки, а ви на праздник сьогодні підете? А на який? Сьогодні історичний праздник, і дітям про історію України розповідати будуть. А давайте сходимо, потанцуем там на празднике, да? А заодно? Ой, тебе б только о хлопці надумати. Черные игры. Річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. І не стримний, не допотові музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте в річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна. Дівчина весна, дівчина, дівчина, чорна весна. Звідки приходить, ніхто не знає. Звідки приходить, ніхто не знає. Дівчина, дівчина, юна весна. Пожалуйста, на наш хутор, в нашу деревню. Сейчас мы познакомим вас со всеми нашими местными жителями. Со всеми. Всем мы вас встретим. Хлебом да солью. Просим, пожалуйста, главных из групп подойти к нам. Ты не туда пошел. Привет. Как же вы без загадки? Потом. Один сын, а я батько один сын, а я батько один сын, один погуляй, приходь би з ним. А я батько один сын, погуляй, приходь би з ним. Ой, мої парубки,
Да, здорово, здорово. И вам не хворач, хлопцы, что за нужда привела вас? Да мы так зайти к тебе решили просто так. Ну, да я так живу, да, что кого б нечистая не вела, всяко мне заходит. Вот именно, нечистая одна на всех, всех к тебе ведут. А стертый язык, а ты что ж говорила? А, так я к тебе по делу, дядька Остап. Я хотел, чтобы ты меня своему ремеслу научил. Ну неужто ли ты губами колечко решил сделать? Да, Да ладно? отстань. Так ты научишь меня? А сдюжишь? Сдюжь, дядьку, сдюжу. Ну так раздюжишь. Чего молчить-то? А ты что ж? Да не, плоть делает, не помни, да, просто. Ну раз не по тебе, так найди себе там по душе, если там кузнечное, или там гончарное, что-нибудь Да не такое. казачье это все дело, Остап. Не козачье, да. Да, не казачье. Ну ладно, девчины. И ты, может, кому-нибудь найдешь себе, кто может тебе приглянется, Да, а? всяк мастерица-то гарна какая, а? Ну ты найди себе козачье, раз козачье хочешь. Ой. А уж на мастера и чарувница-то найдется. Так что ты, давай, иди там, у разуму поучись, ты там ремесло какое-нибудь поучись, а я пойду. Вот давайте вы все вместе с нами пойдетесь и ремеслу учиться будете. Если вы не помните, куда вы записывались в начале, да? Посмотрели внизу, где вы записаны, и идете на мастерство учиться. Остап, пойдем. Ну все, я с Гаврилой пойдем, а вы там куда уж куда хотели, туда идите учиться. Удачи вам. Разом на ринок, пішов ти нема, ти манула, ти дела. Ти мене ти манула, ти мене поділа, ти мене молодого дурака взяла. Ну нет ее тут и нет. И все тут. Ну что ж ты такое говоришь, Гаврила?
большой моей любви к тебе. Ой, как Гаврила говорит, прямо соловьем заливает, пока до дела не доходит. Я помню, говорят, вижу, ой, не надо. А что ты, блин, во все свой нос суешь-то тебе? Я ее люблю, она меня любит. А тебе что надо? Ты бы лучше с собой смотрел, чем на других глядел. Сплетни распускать гораздо, будто сорока. За словами мне говорить, лесный любой дурак может. Вот ты, Гаврила, любишь ли Купава? Больше жизни люблю. А ты, Купава, любишь ли Гаврилу? Сердце при нем замирает. Ну что ты, господи, дорогие, нужно свадьбу играть. Да, свадьбу дело хорошее. Гаврила, посватаешься за меня? А посватаюсь. Ой, счастливая ты! А мы вот одни одиноки. Ну, не совсем уж вы одни. Ну, посмотри, сколько на нашем пути молодцов славных. Ты прав, неужто прав, парень, наверное, как найдется. Ну, не уродливый, да и работящий, да? Ну, Что хочешь ты, Гаврила? я твою дочь люблю, Купалу, и пришел свататься. Что ж, прям сразу так? Ну да, ну а что тут думать? Я ее люблю. И что такого? Ну ладно. Только, понимаешь, все-таки свадьба это такое серьезное дело. Жена, ты ее с руки не снимешь, как перчатку, в карман не положишь. Тут все-таки подумать надо. Да я ради нее реки вспять повернул. Да, я за Гаврилой хоть на край свет пойду. Если Ты- моим мужем будет. Ты не горячись. Ты не горячись. Тут все-таки такое дело, опять же, надо спросить. Может быть, еще есть невесты, может быть, женихи-то есть. Есть, конечно, целая деревня. Целая деревня женихов, да? Есть женихи? Я вижу собралось сколько статных молодых людей. Вся деревня знает, что работа у них спорится, все у них получается. А девушки-то какие? К нам парни приезжают с других деревень полюбоваться-то. Любо-дорого посмотреть. Да, девушки красавцы. Неужели не понравился никто, а? Или, неужели? Девушка, ты нельзя сразу так вот, да. Ну что ж, если так уж дело пошло, тогда давайте сделаем так. Все сватятся. Я сяду. Запала,
пришли, поди ты за дружку, пришли, поди ты за дружку. Горела сосна палала, горела сосна палала, при мне девчина стояла, при мне девчина стояла. Горела сосна палала, при мне девчина стояла, при мне девчина стояла. Ольга Павловна, а про британец твой отец что-нибудь говорил? Ну уж, наверное, говорил, но только не при мне. И что, ты прям ничегошеньки не Ты слышала? говоришь, душеньки, не знаю я. Ну, может, вообще без него обойдется. Бабушка, не переживай. Мой батька такую свадьбу сделает. Ну, ее лет 10 еще вспоминать не будем. Это точно, твой отец не такой, чтоб тебя до бесприданного. Девки, да вы без меня не беспокойтесь. Я за себя поспокойнее всех вас буду. А пока давайте о чем другом пораздумаем. Ну, или поиграем, а что? Давай, Ой, давай, давай. давай. Во что, давай. Хорошо. Я тут с матушкой поговорил, посвящался, но решили тебе еще приданого увеличить. Спасибо большое. Вот. И на ярмарку сходить. Вот. И скупить у них и мастеров поблагодарить. Батька, а можно и мастерам, работавшим, тоже на ярмарку сходить? Ну, конечно. Конечно. Пусть с нами в народные игры поиграют, там денег подзаработать, если накупим, чего захотят. Конечно, конечно. Ты такая умница. Придумала Спасибо, хорошо. Ой. Придумала. Давай. А мы пока с матушкой прогуляемся, да посвоимся. Ну, куповать ты здорово придумала. Гостям бы поразвлечься и денег подзаработать. Ну, а затем пойдем в игры играть. Пойдем, давай. Как впервые увидел тебя, Купава, так и глаз не смог оторваться от тебя. Пленила ты меня своей красотой. Ой, хороша девка, мила, румяна, стройна, лицо пригож, это всем хороша, лучше всех в нашем хуторе. Ты лицом своим затмила всех вокруг. Да поняли мы, что сумеешь хранить копейку трудом нажитую. Ты и ссоры из избыта ты не вынесешь. Возьмете нашу девицу за вашего молодца. Благословите вы их на путь.